В Доме культуры селения Икажево прошел концерт ко Дню Конституции Республики Ингушетия. Мероприятие смогли посетить все желающие. В основном это были школьники, которые смогли узнать много нового о главном документе субъекта. Официальный праздник украсил концерт восходящих звезд ингушской эстрады. Репортаж Амины Боковой. Кто является единственным источником власти и носителем суверенитета в Российской Федерации? Праздничный концерт ко Дню Конституции начинается с викторины. Что отличает ингушскую конституцию от российской, а также кто стоял у истоков создания документа. Мы многонациональный народ Республики Ингушетия, чья память предков, завещавших нам идеалы добра, справедливости и любви к Отечеству. Сознавая ответственность за исторические судьбы государственности, принимаем Конституцию и провозглашаем ее основным законом. Преамбулу к главному документу нашей республики сегодня знает каждый школьник. Мы являемся маленьким государством в этой большой России. И наша Конституция выделяет нас из всех других регионов. И мы должны беречь свою Конституцию и уважать тех, кто ее создал. В Доме культуры селения Икажево собрались не только школьники, но и представители законодательной и судебной власти региона. Они подробно рассказывают ребятам о важности основного закона Ингушетии, обеспечившего становление и развитие республики. Выборное законодательство. Масшара депутаты ходят, масшара президент страны ходят, дорогие ходят, да здесь халха дяха, да здесь хозметкираха. Конституции Ингушетии исполнилось 25 лет. И эти дети моложе ее в 2-3 раза. Но с годами ребята будут взрослеть и сильно меняться, в отличие от основополагающих статей главного республиканского закона, которые за 2 десятилетия подверглись лишь частичным дополнениям. Потому что в них при создании заложили те принципы, которые как раз и должны обеспечить этим ребятам светлое будущее. Тем временем на сцене артисты Дома культуры поздравляют собравшихся. В зале звучат патриотические песни. Далее на сцену выходят юные гимнастки. Сегодня очень важный день для ингушского народа, принятие Конституции, и поэтому можно называть свой народ Ингушетией. Один из важных принципов, которые гарантирует Конституция – право народу самому избирать власть. В сентябре 2019 года во всех регионах России пройдут выборы в органы местного самоуправления. Ингушетия не станет исключением. Об этом еще раз напомнили собравшимся. Амина Бокова, Аскаб Белакиев, Новости 24.